Итак, вы берете килограмм хорошего сливочного масла у доверенных людей, у которых есть. Вы уже знаете, кто это. Вот. Но если вдруг на всех не хватит, если вдруг, то тогда просто в магазине покупаете. Вы же знаете, какое нормальное масло в супермаркетах продают. Вот его и берите. Понятно, что там пальмовое тоже будет, но все-таки, по крайней мере, не свиное и не говяжье. Потому что если там добавили что-то из этих двух, там, или какой-то другой животный жир, все, кранте – это уже не масло, то есть его не очистишь. Итак, берете килограмм минимум этого масла и берете чистый казан. Вот лучше всего это делать в казане, потому что там по всему объему стенки толстые, он очень равномерно прогревается. Можно в кастрюле с толстым дном, но лучше казан. Вот. И ставите его на газ, на огонь, и начинаете растапливать. Когда масло полностью растает, нужно огонь убавить до минимума. И взять деревянную лопаточку и начать помешивать его по дну. Понятно? То есть постоянно по дну нужно его мешать. Это нужно для того, чтобы осадок, который начнет выпадать в процессе вытапливания масла, не пригорел. Если осадок хоть чуть подгорит, то есть станет коричневым, все, привет. Это масло кушать можно, то есть оно вкусовые качества сохранит, все нормально, но лечить не будет. Поэтому очень важно, чтобы осадок остался либо белого цвета, либо он чуть кремового, бывает иногда такого, кремоватого цвета. Если же стал уже таким в коричневый, в бежевый ушел, значит все, привет, пережгли. Ничего страшного, это можно есть, а следующий килограмм купить попробовать, да? Ну, у вас уже, понимаете, это уже такой уровень серьезный. Это классно, это супер, это вообще идеальная вещь. Вот, это лучше, да. Но я говорю, как можно сделать в самом простом случае. Да, правильно, конечно, на водяной бане. Оно в этом случае не кипит, само по себе масло не кипит, а просто разделяется на фракции. Оно нагревается до 100 градусов, и самые чистые фракции будут в самом верху. Янтарного такого цвета, вот их отдельно собирает ложечкой, это будет вообще обалденная штука. А дальше остальные фракции уже можно использовать просто в пищу. Вот. Но если это непосильная аскеза, вот для меня непосильная, поэтому делюсь тем, что сам применяю. Можете на газу. Вот. Но оно в этом случае начнет кипеть. Оно кипеть будет, в этом ничего страшного совершенно нет, главное не сжечь. И вот это нужно мешать его по дну постоянно, чтобы осадок вот этот перемешивался и остывал, отдавал свою температуру в объем масла. И вы увидите, что сначала пойдет сильная пена обильная, белая такая. Вы просто продолжаете мешать, не обращайте внимания. Вот. Потом эта пена осядет, но масло будет мутным. В нем вы увидите, будут вот эти частички белка свернуты, вот так вот бурлить потихонечку. Вот. А вы продолжаете мешать. И через какое-то время вы увидите, что масло прямо у вас на глазах. Оно было мутным, и вдруг вот буквально за несколько секунд оно раз и стало прозрачным. Вы увидите дно, вот этот бурлящий осадок, ниточки вот этих пузырьков. И в этот момент оно готово. Его выключаешь, и еще минуту нужно мешать, чтобы от раскаленного дна кастрюли осадок таки не пригорел. Мне несколько раз бывало так. Выключил, забыл помешать, и посмотрю прямо на глазах, жик, и черный стал, и коричневый. Все, привет. Правда, надо по часовой стрелке обязательно мешать, потому что нет. Да, да, если у вас позитивное умонастроение, вы сами по себе будете мешать по часовой стрелке. Если же оно негативное, в сторону негативного клонится, вам будет удобнее мешать против часовой. Но лучше мешать всегда по часовой стрелке. По часовой стрелке увеличивается энергия любви, объединения, синтеза. Против часовой стрелки увеличивается энергия противостояния, эго. Хорошо. И вот дальше это топленое масло с этим осадком нужно через 7-8 слоев марли профильтровать и разлить по баночкам. И хранить его можно хоть в холодильнике, хоть не в холодильнике. Главное, чтобы свет не попадал солнечный. В темном месте надо хранить. И оно может храниться сколь угодно долго. Чем дольше такое масло хранится, тем больше лечебной силы обладает. Одно только условие есть. Если у вас в холодильнике братские могилы, то желательно рядом с ними это масло не держать.
Вот в каждом холодильнике есть место, где лежат фрукты, овощи. Вот там его и храните. Да. Но это, и вы понимаете, вы правы, да, глиняный горшок, обожженный на огне, то есть, да, это факт. Но если нет, то вполне подойдет стеклянная банка. Желательно его в пластик его не заливать. Ну, в пластиковый контейнер лучше не заливать. Вот стекло идеальный вариант, да, глиняный горшок. Причем, если он глазурью покрыт, то глазурь должна быть не синтетическая, а такая естественная. И даже обожженный он и без глазури все прекрасно держит.